Криворізька іконописна школа працює вже не один рік. Роботи криворізьких іконописців, добре знання за кордоном. Між тим, наші земляки, коли чують про Криворізький іконопис, роблять великі очі, буцімто стикнулися із неабияким дивом. Щоб розповісти широкому загалу городян і про діяльність самої іконописної школи, і про досягнення її вчителів, учнів та випускників, і було організовано цей вернісаж, а присвятили виставку одразу кільком подіям. Перше Перве це 15-ліття нашої іконописної школи. Которые мы будем отмечать в следующем году. Вот. И потом и еще одно событие. Как раз именно в этот день была открыта первая иконописная выставка вот в Стольном граде Москве. Это было сто лет назад, как раз сегодня сто лет со дня первой выставки, которая предоставили первый раз иконы. Вот. И как раз 700-летие со дня рождения. От припадована Сергія Раданського це теж кара собиття, будем будемо в следующем году. От, в предвірі тих собить ми вирішили зробити виставку сейчас. Почему? Потому что, э, столько у нас мероприятий, міроприяті, ми всі намітили. Тому рішили відкрити, значить вот, його якраз і вот этой выставки. ще однією метою організаторів було бажання познайомити криворіжців із цим особливим видом релігійного живопису, який нерідко називають богослов'ям у фарбах. Искусство иконы – это богословие красоты. Икона, как бы, пытается создать мир божественный, то есть мир высшей красоты. И поэтому иконописец должен быть не, ну, как, не так, как раньше говорили богомаз, да? Он должен быть мастером высокого класса. Мы за 15 лет работы выпустили более 90 человек иконописцев для такой профессии очень редкой. Это, конечно, очень большое количество и, как вы видите, достаточно высокий уровень работ. У нас большинство наших выпускников продолжают работать в этом деле и наращивают мастерство. Вот, поэтому мы довольны. В школе поначалу было трудно, но школа привносит Вообще, в жизни учащегося какое-то волшебство. Школа облагораживает. Мало того, как бы мы э, все воцерковленные люди, и школа приносит знания не только академическое, не только художественное, но и духовное. Есть много духовных предметов, которые очень облагораживают человека. Конечно, тяжело учиться, но каждый день он радует. Поэтому только счастье и приходишь в школу как домой. И вот даже Там такий особливий запах дерева, лака, краса, і от приходиш, і сразу видно, що пахнет школа, то тобто як вдома. Про рівень майстерності, якого досяг той чи інший зовсім юний, чи вже зрілий митець, свідчать самі роботи. До речі, окрім власне ікон, відвідувачі зацікавились і зразками книжкової мініатюри, і карбованими ризами та інкрустаціями, і майстерно реставрованими старовинними образами. Мабу з відповідальністю сказати, що роботи. наших выпускников, учащихся нашей школы, достойно украсят храмы, святые монастыри нашей Криворожской епархии и нашего города Кривой Рог. Удивило то, что дети наши в творческом поиске, то есть есть такие иконы, которых даже я не видел, они отыскивают их в древних монастырях Афона, православной Греции и Святой Руси. Мы приглашаем наших выпускников и учащихся школы к тесному сотрудничеству с епархией, поскольку у нас каждый год появляются новые храмы, и мы будем рады украсить эти храмы и настенной росписью, и, конечно же, иконами, в иконостасах и киотах. И очень приятно, что в канун Рождества и новогодних праздников у нас в выставочном зале предоставлены вот такие прекрасные иконописные работы. Я хочу Криворожан пригласить в наш выставочный зал. Приходите, смотрите. Вот такая благодать в этих залах, вот такой свет открывается, такая, как это сказать, вот энергетика просто положительная. Тіпле, світле, добре. Ви вот эту благодать раз на себе ощутите і посмотрите такі прекрасні роботи. Експозиція триватиме до кінця святок, так що у криворіжців та гостей міста є гарна можливість отримати насолоду від дотику до справжнього мистецтва, яке надихає кожну душу до розквіту духовних сил.